Сьогодні цивільний корпус АЗОВ Київщина спільно з Національною поліцією міста Біла Церква та цивільним корпусом АЗОВ Донецької області провели рейд по виявлені нелегальних мігрантів. За на час нашого рейду було виявлено близько десятка нелегальних мігрантів, котрі не мали при собі документів, котрі посвідчували їх правомірне перебування на території держави України. Ми можемо згадати. Що зараз в Любовку йдуть навали нелегальних мігрантів, котрі вже е, провокативно, кримінально себе дискр... дискредитують. Тому цивільний корпус Азов ініціює акцію «Стоп нелегал» та запрошує всіх небайдужих громадян, котрі небайдужа доля їхньої держави, долучитися. Слава нації! Смерть, Смерть ворогам! Да мы по рукам более, с косов уезжали, чарабуля, датили, сынают и дерлись, снова все взяли, но в клетках тягали. Ты повернулся, не виданной промет, через сроки, слово росли, проклять, нужно форсующие и играть, три салоски, бурый слуга. Добрый день, Добрый. Управление Киевской области, Главное управление Национальной полиции. Вот на удостоверение. Проверяем законность пребывания на самом деле. Ну, берите в руки, можете переписать. Я перепишу, хорошо. А в чем, дело, почему, чем почему вы это? Это вызов был, что такое? Нет, мы просто прибываем, проверяем, правила продвижения на территории Украины, иностранных странных uh -huh. Если все нормально, что остается. по если есть какие-либо нарушения, то придется проверять на это, на это, Не понял. на это, да, да. Да, Откройте, О, пожалуйста, комнату. Комната для дарта, Ну откройте. А шо там Здесь в здесь есть зайки. Вот зайки есть в Сколько тут всего проживает? Ну честь? Сколько тут человек вообще проживает? Че человек? Сколько тут проживает? How Я no, no, no yeah. so just... One. А где остальные? Мои други they я не знаю. Another house. Окей. Да, ты нарожен. Какого года рождения? Что? So? How What? old are you? How old are you? Eighteen years. Да years. Yeah. 17 лет. Yeah. Ты выглядишь старше. Повно Украине? Украина, студенты, сейчас. Студенты в Украине. Сколько вам вы приехали в Украину? Может быть, два года.